Вот это? И завтра будешь работать, горжусь. Новая глава, где нас сожрали города. О, блядь, начало! Ты молодец, ты сегодня работаешь. Ха! И завтра будешь работать. У меня такое же интро есть в «Ненаходе», это просто кринж. Ну, в смысле, я вот такую же идею сделал, короче, показать, как я ебал, типа, этот альбом, поняли? И казалось, что я очень много выебываюсь, короче, что я такой рабочий, типа, поняли? А вы нет, короче. Вот у него то же самое в начале: бро, не делай моих ошибок, это кринж, короче. Ну, я не говорю, что вот это конкретно кринж, но, в принципе, я вот по своей песне, это был кринж, И бля. вообще ты работяг Бля, пиздец стыдно за этот момент, я отвечаю, блядь. и трудяшкой. Ой, ты такой работяга, блядь, это пиздец ужасно. Ладно, Я поехали. тобой горжусь. Новая глава, где нас Я сожрали переезжаю в Россию. города. Теперь мы выросли и больше не играем в навсегда. Мы не играем в никогда, превозмогая через боль. Если клянешься в любви, всегда держи крестом пальчики за спиной. Я не смотрю с высоты, Я так и делаем. хоть работаю над собой. Я знаю, что я не прав, мы с окраины городской на вершину самого дна. Хоть нас пугает высотой, будет сложно, но я с тобой. А, я слышал этот момент, да-да-да. Это заебатый момент вообще прям. Да, вообще очень мощно, очень. Я слышал, да, этот момент. Да-да, охуенно, охуенно. А я хочу одного, чтобы искренность между нами шла искрами. Быть близкими, быть сильными для тебя и для себя всегда. Да, я хочу одного, и улыбался весь мир, чтобы были все те же внутри, чтобы были надежды полны, как прерия. Я, дорогая, ну где же ты? Пойдет в этой жизни в каждый раз что-нибудь произойдет, и надейся, что не сейчас. Проблемы с головой, мои тики, крики замечены. Любить такого смогла бы лишь очень сильная женщина. Ну, куплет такой мимо лично мне. Кахуги, спасибо за рейд. 40 человек притащили. Рейдеры на диванте, колпаки. Ну, припев просто разъебище. Я бы его украл, блядь. Я бы его переделал. Я бы точно с ним бы что-то сделал. Реально супер вообще. Да-да-да, куплет такой Джонни Бой. Да-да-да. Блядь, мы с тобой любили друг друга. Вот этот напор супер. Не, припев просто. Мимо, не, ребят, куплет мимо, я не говорю про ноты, типа, мимо нот спел. Я говорю мимо, типа, мне, ну, да хуя перед детьми объясняю. Ну, типа, мимо меня прошло, блядь, мне еще поговорки, выражения свои объяснять, блядь. Ничто, если ты с ней. Невелика беда. Да, у него вообще, сука, блядь, припев, чуваки, очень хороший. Я того все, ебал, мне мурашки даже немножко пошли, видно, нет, супер вообще. Ну, дальше. Да, блядь, не, вообще, припев выдали просто. Ну и суки, бля, я завидую, я хочу такой же припев, блин. Да, сука, мощно, мощно.